jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Дамы и господа, друзья, товарищи, просто люди. Хочу всех поздравить с наступающим Новым годом. Ну, собственно, уже наступившим в данном случае. У нас остается буквально, не знаю, пару часов до Нового года. Ну, не знаю, часа, по-моему, 5, да, 6. Будет Новый год. Вот, что мне бы хотелось сказать, ну, для уходящего года, для мужиков. Дорогие мужики, вам побольше волос, чтобы вы не лысели. Это плохо. Денег, наверное, вам. Работы, секса. Ну, будьте красавцами. Уважайте женщин, цените их и помогайте им. Это вот, наверное, все, что я хочу сказать. Мужчина. Кофе? Мы молодцы, потому что мы прожили этот год. Он был мощный, тяжелый для нас. Кого поздравлять? От женщин, от лица мужчин, всех женщин поздравляю. Всех женщин Украины, России, всего мира поздравляю от лица всех мужчин, и здесь стоящих, и здесь лежащих. С Новым годом! Поздравляю с Новым годом от лица всех мужчин, наших прекрасных женщин. Всего им самого хорошего в Новом году. Быть самыми красивыми и самыми любимыми. Всего хорошего вам, дорогие наши женщины. Желаю женщинам в Новом году любви, счастья, здоровья. А главное, чтобы их мужчины уважали, любили. С Новым годом! Дорогие женщины и мужчины, сбившиеся с пути истинного, тоже отношу вас к этому разряду. Ну, в общем, дорогие женщины, поздравляю вас с наступающим Новым годом, с пришедшим Новым годом. Веселых вам новогодних праздников. Merry Christmas and a Happy New Year! Женщины, милые, дорогие мои женщины, то есть всевозможные дочки, подружки, мамы, бабушки и так далее. Хочу вас также поздравить всех с наступающим Новым годом. Пожелать вам тоже не лысеть, это тоже плохо для женщин. Заботьтесь о нас, о мужчинах, мы намного слабее, чем кажемся. Любите нас и уважайте, точно так же, как будем стараться делать мы вам в ответ. Красоты вам неземной, это обязательно. Долгих лет жизни старым женщинам. Молодым. Всего самого прекрасного и хорошего. Ну, не знаю, в общем, всякой пижни, там, типа здоровья, тра-та-та, ля-ля-ля. Мужчинам в Новом году я хочу пожелать одного, чтобы они поддерживали тех людей, которые их любят, силам, терпения и всего хорошего. Дорогие друзья, в общем, это, с Новым годом, много не пейте, и пусть на ваших лицах будут всегда улыбки. Я от имени женщин поздравляю вас с наступающим Новым годом, годом змеи, чтобы этот год змейкой выпутывал вас из всех ваших проблем и приносил вам только счастье, богатство, мир и уют в ваших домах. По поводу уходящего года, он был крайне тяжелым. Поздравьте, похлопайте там, вот, я не знаю, там, покричите ура, потому что мы пережили с вами конец света. Это воу, эй. Я хочу сказать, что этот год был не просто тяжелым, а, скажем, такой годом проверки для многого. Ну, в частности, для меня стопудово. Просто вот люди, которые вдруг увидели это видео, вас тоже с Новым годом. Спасибо вам всем, я вас всех люблю. Короче, след уходящего года, с наступающим годом 2013, мне бы что хотелось всем пожелать. Во-первых, долгих лет жизни, много радости, удачи, счастья. Любви, елки, я не знаю, ну, что там еще, в общем, желаете. Ребята, самое главное, то, что я вот, по крайней мере, увидел за последний, наверное, год, плодитесь, размножайтесь. В общем, вот у большинства из вас классные туловища. Спасибо. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Дорогие дамы и господа, да. Мы, находясь здесь, хотим поздравить вас с Новым годом, ну вот при помощи этих красивых людей. Вот сейчас они хотят вам что-то пожелать. Отойди, отойди. Счастья вам, здоровья! Давай, давай не так, давай. Давай. Раз, два, три. С Новым годом! Хо-хо-хо! Пусть живет совсем легко! С Новым годом, с Рождеством! С сильной жизни, с огоньком! Вот зайдите в магазин, там подарок не один. Еще есть вопросы? Похлопайте там тоже вам. Писать всем с Новым годом. Одно видео снял просто из разряда, знаешь, все. Вот с Новым годом всем просто разослал ссылочку, бросил и зашибал.